вторая серия, которая называется «Водительское сиденье». Ну что ж. Here's your new desk, kid. You're on traffic. The hot sheet is posted here, next to the map. What's his problem? That's Biggs. He's an institution. So this is what all the fuss is about. Why couldn't they build a freeway that goes past my place? They haven't even approved the money yet, kid. The bond issue won't be till December. It'll be years before any of this will happen. Here's your new partner, Stefan Berkowski. I've heard all about you, Phelps. You go easy on me and let me earn the odd citation, and maybe we'll get along fine. I'm here to learn, Detective. Oh, he's an intense one, isn't he, Mel? Intense. The newly minted detective here, Cole Phelps. Hi, Phelps. I'll be keeping an eye on you. I could spend a little time basking in reflected glory. Make a change from busting hookers and dope fiends. Who was that, Commander? Roy Earle, chief detective and advice. Do they all dress like movie stars? Well, Roy is a movie star. And the whole of the seedy side of L.A. is his audience. What is that supposed to mean? Stick with me, kid. You'll find out. А мне нравится этот Бековский. And now some housekeeping. Warm Central Division welcome for Detective Cole Phelps. Some of you guys may know Phelps. He's the cop who broke the jewelry store murder. Stand up and take a bow, Phelps. If it's all right with you, that's sir. That's an order, Phelps. Ooh. Shh, quiet, everybody. Phelps is one of only two serving LAPD officers who received the Silver Star during the war. Really gave it those lousy Japanese, eh, Phelps? I did my best, Captain. Why, you war hero is always so modest. I partnered Phelps with everybody's favorite Pole, Stefan Bukowski. Hope you like work, kid. Bukowski sure as hell doesn't. Well, that's why we have partners, right? Okay, can it, guys. Stick with Bukowski. He's a good cop. He knows traffic inside now. I'm gonna start you out with one case. Do okay, I'll give you a couple more. You screw up, you'll be rousting vagrants and running license plates. And get down to the P.E. Freight Depot, 6th and Alameda. A patrolman called in a suspicious vehicle. Signs of foul play. See what you can find out. Come on, Phelps. Goddamn captain's making me... Так, ну что ж, друзья, вступление было очень таким динамичным, что даже пару слов мне не удалось вставить. Так вот, да, судя по всему, вот тот... И даже не знаю, кто это был. Вы помните, в конце прошлой серии какой-то начальник из полиции обещал нам продвижение и советовал купить костюм. Что ж, мы купили костюм, и вот он нам пригодился. Человек сдержал свое слово. Бековский, подожди, не уходи без меня. Я понимаю, что ты, конечно, здесь как рыба в воде, но... Я бы хоть осмотрелся бы. Итак, в отдел трафика, то есть отдел, занимающийся машинами, их кражами, угонами и т.п. Так, Бековский уже сел в машину и ждет нас. У нас новая машина, судя по всему. Я тут осмотрюсь немножко, если вы не возражаете. Да, вот где-то здесь, вы помните, мы допрашивали того еврея из первой серии, который сознался в убийстве. Ну, по глупости, конечно. Думаю, знаете... вот, допросная комната. Думаю, больше нам так как бы на удачу не стоит рассчитывать. Дальше будем стараться сами как-то работать. Тюрьма. Ну так, ох, тут еще есть подвал. Техника, технические, в общем. Техническое оснащение, где находится. Но пока мы сюда пройти не можем. А, ну тут хранятся все вещдоки, судя по всему. Офигеть, друзья, как здорово. Там Бековский уже, наверное, заждался, но мне крайне интересно здесь побродить. Здесь переодевалка, сортир, душ, швая. О, отлично. Все условия, друзья. Только работай и лови преступников. А это лаборатория.
Здесь, возможно, образцы крови они там берут на анализ. Еще что-то. Что там в 47-м году-то можно было брать на анализ, я не уверен. Кстати, по поводу отпечатков пальца, вот тут небольшая нестыковочка, друзья. Отпечатки пальца официально первый раз в Америке в 46-м году были приняты как вещественное доказательство. И с тех пор, соответственно, поскольку в Америке прецедентное право, они использовались в суде много-много раз. И вот почему в 47-м году они не используют это, ну, мне это несколько странно. Еще один доктор. Тут и тюрьма, и больничка, смотрите. Так, мы вышли... А, совмещено, да? И полиция, и... скорая совмещены в одном здании, получается. Так, друзья, все. Бековский нас убьет. Мы первый день заставляем его ждать. Где тут на выход-то? Вот сюда. Эй! Бековский, ты где? Вот, я уж подумал, ты уехал, мой друг. Смотрите, руки скрестил на груди. Это плохой знак, значит, он нервничает. You know this place? Sure. Near the old gas works and signal depot in the warehouse district. I'll direct. Ну, поехали. Так, вызов. So, tell me a little about yourself, Phelps. Are we friends now, Bukowski? We have to work together. I wouldn't feel safe in a tank with you, Brad. Так, друзья, мы приняли вызов на уличное преступление. Тут периодически такие вещи будут случаться. Поэтому... так, все, мы на месте, можно сказать. Кыш, бандиты. What took you so long? They're getting away! What happened here, sir? They had guns. Dirty Louses took everything and then booked. They went that way, the stairs alongside the track. И даже ботинки. Так, ну что ж, друзья, погнали. Так, дальше, куда они пошли, Бековские? You look like a rat with a rat. LAPD! Фига себе! Какие-то тут бандиты все злые, я вам хочу сказать. Чуть полиция, сразу стреляют. Ну, главное, мы с доблестью справились с этим заданием. Car 11K. Shots fired. The suspect is down at 3rd and Hill. It's code 4 here, but I need an ambulance. 11K, roger on the ambulance. All units, the shooting at 3rd and Hill Street is code 4. Code 4. Одно из 40 уличных преступлений раскрыто. Друзья, зачем браться за уличные преступления? Вы видите на экране слева. Ближе к низу. Потому что растет наш ранг, мы получаем очки интуиции. Так что я, конечно, не берусь раскрыть все 40 преступлений, но, знаете, если мы не будем ехать срочно на какое-то задание, и... вот эти уличные преступления не будут, так сказать, разрушать целостную нить детективной истории, то я их буду брать. Мы, в принципе, сейчас только-только выезжали на задание, поэтому я не видел ничего предрассудительного в том, чтобы выехать на уличное преступление, тем более оно совсем рядышком было. Да, Бековский, ты согласен со мной? Мне нравится этот тип, Бековский, поляк, славянин, наш практически брат. Ну, я тут я имею в виду, конечно, себя, а не Кола. Кола он никакой не брат. Вот. У него такое интересное чувство юмора. Из, как бы, плохих черт, да, он немножко ленив, как мне кажется. Но, ладно, это не самое страшное, что можно подумать. Так, какая-то брошенная машина. Наше первое задание, надо расследовать там, что с ней не так. Опять вызывает диспетчер. Ну давайте берем задание. Блин, я зачем сигналку включил? Чтобы все разошлись.
Потом уже, друзья, когда мы начнем расследование этого по этому делу по автомобилю брошенному, я уже так не буду отвлекаться на вызов диспетчера. И, возможно, даже буду давать напарнику водить машину. Здесь есть такая возможность. Можно попросить напарника вести машину, если вам самому не с руки. Так, мы уже практически на месте. И тут кто-то впервые нас появился. Ограбление ломбарда. Three guns locked themselves in with two hostages. I tried to go in front, but the place is a fortress. I nearly got a mouthful of lead from my trouble. All right. I'll see if I can get in through the back. All right, I'll stay here and keep them busy. Go. Try the back. Погнали, погнали. Давай, Бековский. Ты тут вырос, что ли? Откуда ты знаешь, что все подворотни? Где здесь можно пройти? Таким образом, да? Или нет? Бековский все знает. Кстати, я же мог вроде дробаш взять из... из багажника автомобиля. Так, ну, друзья, наш выход. Throw out the guns. Бековский, куда ж ты поперек батьки в пекло? Сюда. Я ранен, чи не ранен? Так сразу и не понять. Ой, мне показалось, это чья-то спина. Наверх? Ух ты, заложник. Это опасно. Put the weapon down now. You fucking ass. У-ху! Прямо в сердце. Представляю состояние того заложника. Он, наверное, наложил штаны. Но главное, что мы справились. Car 11K, I've been involved in a shooting at 333 South Main Street, Globe Loan and Jewelry. It's code 4 now, but the suspect is down. I need an ambulance here, and notify my supervisor and the coroner. 11K, roger on the ambulance and coroner. Your supervisor will be notified. All units 11K reports code 4 on the shooting at 333 South Main Street, Globe Jewelry and Loan. Новый уровень, друзья. Друзья мои, мне кажется, когда Кол Фелпс по рации говорит «Suspect is down», он имеет в виду, что он укокошен, а не ранен. Как вы считаете? Так, ну что, мы наконец-то доберемся до нашей цели сегодня? Или уличная преступность не даст нам это сделать? Посмотрите, что творится в Лос-Анджелесе, в городе мечты. Постоянно преступления совершаются. Да ё-моё, мне, наверное, по окончанию этой миссии все-таки таки город такой серьезный счет выкатит за испорченные автомобили по дороге. Налево, я думаю. Oh, unbelievable. Что такое? You're taking the next left. Mm-hmm. Спасибо. Straight through. Я тебя не спрашивал. Я вижу на мини-карте. Достаточно хорошо, что я еду правильно. Ну все, вроде больше нет уличных преступлений. Да елки ж ты палки, скотина. Есть. Это совсем рядом, друзья. Я не мог это не взять. Ох, мы сейчас очков наберем. Грабитель в маске. Up on the roof, officer. He has a mask on his face. I caught sight when he shoved past me, but be careful. I saw him waving a gun. Обходить, наверное, надо. Бековский, наверное, в шоке от нашей
провады. Такую скрючил морду. Так, ну раз он стрелял в офицера, я думаю, нам ничего не мешает его тоже подстрелить. Совершенно спокойно. Давай, давай, Фелпс. Или его надо арестовать. Тут как бы не сказано. Ну все. Не было возможности его арестовать, и таймер не шел, когда я на него прицелился. Как-то, друзья, мы все преступления уличные в одном ключе решаем. Вы не обратили внимания? Сколько мы уже сегодня укокошили преступников? 3 из 40. И сколько у нас очков интуиции? Давайте проверим. 2 балла интуиции. Или 3? Не, вроде как 3, да? Но третий почему-то сереньким помечен. Лады. Ну все, наконец-таки надела, друзья, надела, надо ехать. Эй, ты куда пошел? Фелпс, садись в автомобиль. Вай-вай-вай. Slow down! Должны уже добраться, да. Приехали, можно сказать. И больше вызовов нет, что радует. Так, это какая-то железнодорожная станция. Товарная станция Pacific Electric, 11:30 дня. That you, Bukowski? Go on through. Parking lot straight ahead. I need to get back to work, officer. The detectives are here now. You repeat to them what you told me. I did the right thing by calling this in. I'm just a working stiff. Just give him your story and you'll be all right. Talk. This is your first case, Phelps. It's okay to admit it if you're stumped. If you don't know what to do next, just come talk to me and we'll see what we can figure out. Thanks, Stefan. You're okay. Брошенная машина. Начинает играть музыка детектива. I'm Officer Hart. Phelps, traffic. What have you got? Abandoned car, probably stolen. The solid citizen is Nate Wilkie. He called it in. What gives with the corner? There's blood all over the interior. Someone's copped the full Broderick, but no stiff as yet. We have an owner for the car? The car is registered to an Adrian Black. Just north of Bunker Hill. All right, we'll take a look around. I'll keep Mr. Wilkie talking, but don't make him wait too long. He's the restless type. Ну это уж как получится. Так, баллы интуиции можно подсказать на получение подсказок по поводу нахождения улик, но уж лучше я как-нибудь сам попробую. Проверим багажник. Так, вот это что за бумажулька? Бонния Риверсайд. Получатель F. Morgan. Одна свинья куплена за $3.20. Мистер F. Morgan picked up a live pig yesterday. Хм. Ладно. Зачем ему свинья? И монтировка, может это орудие убийства, хотя. Да, согласен. Крови на ней нет. Так, фига себе, да ничего себе тут Боня. Вау! Офигеть. Да, это что-то какой-то... Как это вообще, друзья? Это как можно было так? Его тут что, бензопилой резали, что ли? Или... Ну как? Я, честно говоря, не представляю. Как в каком-то плохом фильме ужасов.
Так, ну ничего мы здесь не видим. Хотя вот тут, видите, какая-то улика Си. Ну, это очевидно она. Вот улика Би. Так, что тут у нас? Водительское удостоверение на имя Эдрина Блэка, Банкер-Хилл-Авеню, 620. Белые, коричневые волосы, голубые глаза, вес, рост 167. 32 лет, женат, звучит как обычный парень. Что он делает здесь? Не знаю. А вот, кстати, видите, отпечатки пальцев присутствуют. Странно, что они не используются при расследовании. Фотка. Это, наверное, он и его жена, да? Happier times, I guess. Да. А что-то денег нету в кошельке, а? Вы что, не негр тот их пристроил? Очки. Stenzel glasses. Home repaired by the look of it. Ну да, перемотаны изолентой. Лады. Так, B и C улики мы посмотрели. Где же улика A? Я думаю, это тоже нечто вроде еще обучающего ролика. Поскольку, видите, улики уже тут до нас полицейские пометили такими, ну, желтыми треугольничками, чтобы нам было проще. А вот A. А, орудие убийства? Да, в крови. Хрена себе, это кого-то молотили. Brand name might give us something to go on. Instahead. Ну, это что-то из обогревательной системы кусок. С какой же силой надо было молотить? Так, друзья, странно, но играет еще. Музыка расследования. Может, стоит с коронером переговорить? Doc, Detective Phelps, what have we got? A lot of blood for a blunt force injury. Victim must be in a very bad way. Any sign of the guy? Not unless he's in the trunk of the car. Я проверил. Ну, это все мы видели. Так, друзья, что же мы упустили? А может, именно со свидетелем поговорить является тоже как бы сбором улик? Или может быть все-таки с уликой Си тут что-то не так? Хотя... Ну, я не вижу больше смысла тут вокруг да около ходить. Что? А что это? Пачка сигарет? Ну и что она даст? This doesn't pertain to the case. Да нет, конечно, бред. Тут мы видели все. Здесь мы тоже все видели. A, B, C. Улики D. Нет же, нигде больше желтого треугольничка. Зеваки тут столпились. Друзья, все, я пошел говорить с негром. Может, у Бековский спросим, что-то как. What do you think? Have a word with the witness. It's not often we get eyeballs in a case like this. Все, последуем совету Бековски. Sir, I'm Detective Phelps. Name's Nate Wilkie. You found the vehicle? Sure. Saw it just sitting there. Strange place to be parking your car. Figured I'd better take a look. And then I saw all the blood. So I call the police. Так, Нейт и Уилки, 43 года, темно-карие глаза, каштановые волосы, мужик, свидетель на месте преступления. Присутствие на месте преступления. Mind if I ask what you were doing out here? Well, I work for the railway. I was on my way out to the switch and reckon I'd take a shortcut. Ну, вообще, и лицо чистое такое, честное, и, в принципе, истинное, я думаю. Did you see anybody else in the yard? Maybe somebody hanging around the car? Nope.
I hadn't seen a soul all day till you boys turned up. Правильный вопрос, отлично. Сведения об Эдри Блэке. Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie? No, sir. That ain't a name I'm familiar with. Ну тоже не увиливает ничего, думаю, правда. You ever seen the car before? Funny enough, I did. A couple of nights ago, it was over there in the parking lot. I know most of the cars are parked here regular, so it kind of stood out. Так она здесь бывает на стоянке, что ли? Так, содержимое бумажника. The wallet by the car. Was there anything in it when you arrived? You accusing me of something, mister? Забегали глазки. Тра-та-та. Ну вообще, друзья, не знаю, насколько, как бы, не имея никаких доказательств, так вот сходу обвинять человека. В общем, ладно, я думаю, сомнения, конечно же. Do you want the patrolman to hold you down while we turn out your pockets, Mr. Wilkie? Maybe I checked inside that wallet. Not that I was gonna steal anything. Maybe I took a look. But there weren't no money in there. Not even change. Так, и окровавленная труба. We found a steel pipe with blood on it near the car. Do you know anything about it, Mr. Wilkie? No, sir. I went straight for the law when I saw the car was full of blood. Ну, правда, чё? When you saw the blood, was it wet, bright red, or darker like it is now? Darker, I'd say. Looked dry already. Yeah. Thank you for your help, Mr. Wilkie. We'll contact your employer if we need anything more from you. If you have to, I guess. I can't really spend no more time over this. Somebody's got to inform the wife, Phelps. If you're done here, we'll head over there now. Надо ехать, да? Я не пойму, музыка расследование преступления закончилась или нет? Вроде еще играет. Что мы могли не заметить? Даже не представляю. Играет музыка, друзья. Правда, даже не знаю, что мы могли не заметить, честное слово. Может, в салоне мы что-то не обнаружили? Ну, тут как бы... Странно. Может, с копом перетереть? We're going to notify the wife. You seem to have it under control here. Yeah, I got this. Ладно, погнали, друзья. Не будем заставлять Бековский ждать. Вот, видите, можно попросить напарника нас подвести. Поэтому давайте так и сделаем. You drive. I need to go over the case notes. И мы отправляемся в дом Блэка. Where are we headed? Банкер Хилл Авеню 620. А то бы мы опять ввязались в какое-нибудь уличное преступление. Так что лучше дадим Бековски здесь довести машину. Ну, будем по ситуации действовать, друзья. Когда сами будем водить, когда будем напарнику давать. Ну, сейчас уже дело пошло в оборот, так что надо следить за событиями. Дом Блэка. 11:37 АМ. Мы что, за 7 минут там все расследовали, поговорили со свидетелем, сюда добрались? Мы же там были в 11:30. Что-то тут со временем не так. Let's go introduce ourselves. You talk to her, Phelps. I'm no good at this shoulder to cry on stuff. А вон, она сидит на диванчике и читает какой-то женский роман. Тык-дык-дык. Just a minute. LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black.
We can discuss this in the living room. Please come in. Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. I knew something was wrong when he didn't come home. А ты заявил? Your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it. Oh, no! My poor Adrian! Does the name InstaHeat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. We've just had a new water heater installed. Whereabouts, Mrs. Black? Just outside the kitchen window, at the side of the house. I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay? Of course, officer. Anything to help secure my husband's safety. Так, надо осмотреть дом Блэков. Пойдем. Так, для начала давайте выйдем на улицу и посмотрим обогреватель, о котором она говорила. Дом такой прикольный, посмотрите, цветочки тут везде. Мне нравится эта женщина, блин. Жалко, конечно, что у нее такое несчастье случилось. За домом она хорошо ухаживает. Что это такое? Ну, секач. Да. This is any use to us. Я тоже так думаю. Так, вот, похоже на то. Instahead. No use leaving the thing half finished. Ну что, мы за них будем обогреватель собирать? Так. Ага, нет, подожди. Ну вот так же. Да ёлки-палки, ну. Во. Смотри, какой молочек. Давай еще серенькую. Вот сюда ее тулим. Так, теперь рыжая. Рыжая вот сюда. И последняя рыжая. Это сюда. Не хватает уголка. So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. А что он ее с собой возил? Seems like the assailant is a little closer to home. Не, подожди, Фелпс, это что-то глупо. Убийца живет где-то рядом с домом. Он ее просто, наверное, она у него лежала в багажнике, ей воспользовался убийца. Или в салоне. Только нахрен он с собой возил труп от обогревателя? Это сложный вопрос. Ну, давайте еще обойдем вокруг дома. Хотя, в принципе, я не думаю, что мы тут что-то найдем интересное. Задний двор прикольный. Цветочки. Да, здорово тут все с любовью. У них детей нету, да, я так понимаю? Теперь осмотримся в доме. Так, что тут у нас... Instahead. Клиент компании Instahead Adrian Black. Дата 1 апреля 47-го. Адрес такой-то. За $82.5. Трубы перечисляются. This was only recently installed, not two days ago. А, так установили полностью. Значит, кто-то снял эту трубу. То есть все было сделано как положено. Ну, сейчас не отопительный сезон, поэтому, в принципе... Instahead — новый автоматический эмалированный газовый водонагреватель. 10 лет гарантии. Не подаются ржавчины и коррозии. Дают больше горячей воды круглые сутки. Понятно. Странное, да, это дело, друзья, с этой трубой. То есть она, по идее, уже была полностью установлена. На кой же хрен ее было? Не вижу вообще тут, что может быть. Ну, стиральный порошок и что? It would take a smarter man than me to connect that. Что мы вообще ищем? Надо найти комнату, где они жили. Так, на холодильнике какие записи? Нельзя посмотреть.
игрушки всякие, сигареты. Так, спички из бара какого-то, да? Kavanaugh's. So who brought this home? Ну, он, разумеется. Бар у Кавана, Лос-Анджелес, Калифорния. Найти адрес бара у Кавана. Adrian was a patron. And I should have an address. То есть он, судя по всему, там был. Полицейский архив может оказать помощь в проведении расследования. Если вам нужно проверить, в общем, позвонить им надо. Так, он был завсегдатаем бара, да, судя по всему. Так, телефон где-то здесь есть. Сейчас мы как раз и позвоним. О, газета, друзья, отлично. Психотерапевт Фонтейн предлагает помощь ветеранам. Lie down, make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's? Yes, doctor. He seems very concerned about you. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. My skull, it feels like it's in a vice. I want to give you something to calm your nerves. Друзья, я не уверен, что психотерапевт имеет право использовать внутривенные инъекции. I want to take you on a journey. A journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile. Не нравится мне этот Фонтейн. И вообще мне имя Фонтейн не нравится. Но я думаю, вы все поняли, что это... Я немного отсылаюсь к Биошоку. Так, вот он телефон, друзья. Узнаем, где находится бар. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, badge 1247. Detective. I need an address on a Kavanaugh's bar. Certainly, detective. One moment. Kavanaugh's bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station. Thanks. Так, адрес есть. Отлично. Ну, давайте смотреть. Тут мы, в принципе, еще, наверное, не все осмотрели. Может, поговорим? Bukowski, get over here! Make sure you cover all the rooms. We don't want to miss anything. Да, продолжаем искать. Мы еще далеко не все нашли. Такой небольшой домик, но очень уютный. Так, на кухне мы же были, да, все обсмотрели. Интуицию пока не будем, может, сами справимся. Не хочется зря тратить. Так. Опять эти спички. Видать, он действительно очень часто был в этом баре Кавана. Ну, клади уже. По-любому, завсегда ты. Так, белье. Так. This must be Adrian's. Stenzel. Stenzel. So the glasses are a match. Ну, как бы сходится. А что нам это дает? Что это один и тот же человек? Был в машине и жил здесь. Ну да, понятно. Так, а вот его фотка. А почему он без жены? Моему Адриану скачаю без тебя и скажу с ума. Возвращайся, скажи, я люблю Николь. Так, не понял. To my Adrian. This thing gets more and more interesting. Николь, а как жену зовут? А ну, друзья, сейчас мы проверим. Открываем блокнотик. Люди. Маргарет Блэк. Жена пропавшего Эндрена Блэка, 30 лет. А это значит Николь какая-то. Очень-очень непонятно.
Так, а кто такой Ф. Морган? Подпись на квитанции сбойни. А, там на свинью была квитанция, выписана Ф. Морганом. Ну ладно, понятно, в принципе, тогда. Похоже, да, что у этого очкарика толстенького была любовница. Уж непонятно, какой она вкус имеет к мужчинам, но... Может, из-за денег. Тихоокеанская северо-западная ЖД. Пункт отправления Лос-Анджелес. Назначение Сиэтл. 3 декабря 46-го. A used ticket to Seattle and a suitcase gone missing. Someone couldn't wait to get out of this house. Так, он хотел от нее съехать, что ли? К любовнице? Друзья, это мотив вообще-то появляется. У жены, я хочу сказать. Это мотив. Так, играет до сих пор музыка. Так, курточку ничего здесь нельзя проверить. Нет, он по-любому к билету тянется. Ладно, понятно. Так, ну положь. Положи. Ну что, может еще с Бековским погореть? А, нет, вот тут давайте еще все проверим. Да, видите, они как бы спали отдельно, все у них отдельно было. А здесь она одна на фотографии без него. Да, жизнь у них... Separate bedrooms, separate pictures. What gives here? Семейная жизнь у них тут дышала на ладан, если вообще дышала. У этой дамы есть стиль, согласитесь, и вкус такой вообще к уюту приспособлена. Хорошая жена, аккуратная. Чё этому товарищу мне не понравилось? Страсти мало, может. Так, ну что, Бековский, я хрен его знает. Ну давайте еще в этой комнате проверим. А он уже здесь сидит. Так, я хочу с Бековским поговорить. Блин, присел уже, а? Ну ладно, раз присел, ну что делать? Так, я сначала изучу улики, друзья. Офига себе, смотрите, сколько у нас к ней на вопросов. Брошенный автомобиль, брызги крови, квитанция на свинью, бумажник, очки, труба, нагреватель, квитанция, спичный коробок, футляр от очков, скрытое послание. Вот это, скорее всего, она будет использовать, и билет на поезд тоже возможно, если она будет врать. Мне кажется, вот эти две улики будем использовать. Так, поехали. Местонахождение Эдриана Блэка. Did your husband tell you where he was going last night? All he said was he was gonna meet Frank for a drink. Кто такой Фрэнк? Так, ну правду говорит, не вижу смысла сомневаться в ее словах. So nothing out of the usual then. Well, he came home early from work. He never comes home early. And he went out early, too. He normally never leaves for the bar till about 7. Это правильный вопрос. Сразу алиби не знаю. Есть ли смысл спрашивать ее сразу про алиби? Давайте уточним про футляр для очков марки Stenzel. Was your husband wearing his glasses when he left here yesterday? Yes, he just bought a new pair. Ну, да, правда. Go on. I kept telling him to throw those old ones away. He tried to repair them with tape. They looked terrible. Правильный вопрос. Так, ну еще прежде чем алиби, давайте уточним, нахрена он свинью покупал? Квитанция сбойни. We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan. A pig? Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to. Ну тоже правда, нет? What makes you say that about Morgan, ma'am? He's the foreman at my husband's plant. A very shady character.
I told Adrian he needs to keep his distance from the staff. They're always out drinking together. Да, правильно. Так, вот эта новая личность, Фрэнк Морган, с ним этот мистер Блэк выпивал, а они вместе работали, и он купил у него свинью. Что жутко удивило Маргарет. Так, ну вот я все как-то откладываю вот эти скользкие вопросы. Давайте еще спички у Кавана спросим. Your husband frequents Kavanaugh's bar? How did you know that? Adrian practically lives there after work. Накатить любит, да? А не женой заниматься. Ну, правда. So Adrian spends a lot of time there. Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business. Ага, по делам. Понятно, по каким делам он ездил в Сиэтл. Мы это уже узнали. Билет видели и все прочее. Фотография с надписью Николь. Вот это тебе вряд ли понравится. Tell us about the photo of Adrian in the bedroom. What is there to tell? It's from his most recent business trip to Seattle. Ну, это ложь. Там же есть на обороте надпись. Так, откроем блокнот. Вот, скрытое послание. Говорим ложь, и потом предъявляем ей скрытое послание. Ложь. There's plenty to tell. You just won't tell it. You're lying about the photograph, Mrs. Black. You're incredibly rude and insensitive. But I guess you know that. I've told you what I know about the picture. Не-не-не-не-не-не. Скрытое послание. What about Nicole, Mrs. Black? Was your husband going to leave you for her? I've seen the photo frame. He thinks I'm stupid. But women sense these things. I don't know if he intended to leave me or if it was just a fling. God only knows. I only want to know that he's safe. Знаете, я не думаю, что он убийца или каким-то образом замешан в этом. Она реально переживает, вы смотрите. Ну, последний вопрос, алиби. I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night? You're not accusing me, are you? Просто скажи, где была. What an awful thing to say! I was here all night, of course, waiting for Adrian to come home. Друзья, похоже, что правда. Is there anyone who can vouch for that? Well, no. I was here alone. I cooked Adrian's dinner and waited, but he never came home. Вот это надо проверить. We'll keep you informed, Mrs. Black. Please do, detective. Хотя уже не надо. 6 из 6 правильных вопросов. У-ху-ху. Блин, ну музыка играет, Бековский, чё, поедем или останемся? Any ideas? Let's go to Kavanaugh's bar. If Adrian was a regular, we might be able to get a new angle down there. Ну Бековский настаивает, чтобы валить в бар Кавана. Ну ладно, тогда поехали. Бековский, предлагаю тебе повезти. You're behind the wheel. Where are we going? Бар Кавана, куда захаживал Эндрю Блэк. Jesus, I'm glad to be out of there. Mr. and Mrs. Black don't seem to have the happiest home life. He's too scared to divorce her, and she's too much of a shrinking violet to throw him out. If this hadn't happened, they could have stayed miserable together forever. You think she could have killed him? She sure as hell doesn't seem the type. But stranger things have happened. Здраво рассуждает. Мне нравится Бековский. Друзья, вот такой это режим вождения, когда водит наш напарник, позволяет нам спокойно их прочитывать их диалоги. А то, согласитесь, очень неудобно ехать, уворачиваться, принимать вызовы, еще и слушать, что нам тут... Вернее, не слушать, а читать субтитры, что нам Бековский говорит.
Да и вообще мне этот город не очень нравится, и вождение в нем сделано отвратительно по GTA-шному. Бару Кавана, 11:57 дня. Это прошло, получается, 20 минут с того момента, как мы были у женщины. Ты что, не знаешь, бухал с этим Блэком? We were at school together. How about you buy me a drink for old time's sake? Ладно. В школе учились, конечно, я тебя помню. Так, ну что, с барменом, наверное, надо поговорить. What now? Ask the barkeep. He'll know all the regulars. Спасибо. You know Frank Morgan? Sure. Frank's a regular. He's a loner in the back. Так тут есть Фрэнк Морган. Собутыльник Блэка. Фрэнк Морган? Who's asking? Cole Phelps, LAPD. I understand you're a friend of Adrian Black. Yeah, I know him. Are you aware that he's missing? No, I hadn't heard that. Так, Фрэнк Морган, 34 года, зеленые глаза, каштановые волосы. Друг и коллега пропавшего Эдрина Блэка. Улики, автомобиль, кровь, квитанция за свинью. А, вот за свинью. Именно Фрэнк Морган выписал свинью ему. В принципе, пожалуй, больше, наверное, и никаких улик мы к нему применить не сможем. Так, связь с брошенным автомобилем. We found Black's car, abandoned in a freight depot. Covered in blood. You know anything about that, Morgan? Hell no. I'm sorry to hear that. I like Adrian. He's a good boss. Please, don't tell me you actually believe this jerk-off, Phelps. Так. Так он твой босс был, а я думал, да ты его босс. Ладно, ладно, ладно. Ну что-то он там кривляется как-то. Сомнение? Или интуицию используем? Нет, я думаю, сомнение. I think you were in on it, Morgan. You drove down there, and you let Black have it. Ooh, I'm a bad boy. That the best you got? Это неправильный ответ. Твою дивизию. Вот зараза. Ладно. Сведения об Эдриане Блэке. When did you last see Adrian? Hell, I don't know. I had plenty to drink last night. Things are a little sketchy. Так. Хрен знает, интуиция, друзья. У нас 4 балла. Отлично, блин. Сомнение и ложь. Ну охренеть. Может, еще раз интуиция? Нет, уже не прокатит такое. Куда вот эту вот улику по свинье мне применить? Сейчас или потом? Твою ж дивизию, а? Давайте сомнения. If he was on his way to meet you when he went missing, you're gonna have to do a lot better than I don't recall. He had a couple and then left, I guess. Maybe he had to go meet someone. That's the best I can do. Ты это неправильно. Morgan. Your excuses don't help. Let's see how you enjoy the LAPD taking an interest in your life. You want my opinion? We tell Morgan. I say he's lying, and whatever hole he's got Adrian stashed in, he's got to go back there sometime. Надо было использовать ложь и предъявить чек на свинью. Блин, друзья, я не вижу логики в этом. Вообще не вижу. Да, с женщиной попроще было беседовать. Так, нельзя близко к нему подбираться, да? I bet he wishes he'd rehearsed that story better now. Так, главное мне сигналку не включить.
Охренеть, вот ты вовремя. Как нас можно не заметить, да? Когда мы одни на дороге. И так странно себя на ней ведем. Ну так вот через машину, мне кажется, лучше. Ну, почти без палева. Так, ну придется на красный здесь. Типа припарковались, это для виду сделать. That ought to do it. Now get back in close. Не совсем понял, что нам Бековский сказал. Where are you taking us, Mr. Morgan? Да. А то я сначала подумал, что он хотел его арестовать. Приехали, нет? Нет, он просто там на красный пешеход пропускает. А, припарковался. Да? Квартира Моргана, 5:44 вечера. Вот это мы за ним ездили полдня. Погнали? Day one of the big time, and you're already tailing drunks home from bars. You have fun yet? I told you it was non-stop glamour work in traffic, didn't I? I'm just trying to learn. Oh, come on, Phelps. Save the creepy teacher's pet stuff for Leary. Don't work on me. Побежали. Так, смотрим на ящики. Морган, вторая квартира. Apartment 2. Думаю, туда надо... Alright, let's pay our friend a visit, see if he's missed us yet. Хотя мы и так могли узнать, где он живет, не обязательно было за ним следить. Так, 6, 5, 2. Who the hell is that? Ha! Can you relax? Jesus, Adrian, I told you, we're in the clear. I'll get it. Ah, shit. Здрасте. It's over, Morgan. Mr. Black, LAPD, give yourself up now. I knew it. Phelps, go after him. I'll try and hit him off in the car. Куда же ты, жердяй? Ну, а тебе что, пушку наставить? Или что с тобой сделать? Так, где он есть? Офигеть. Вот это да, жердяй владеет техникой паркура. Get back here right now. Stop right there, Adrian. It's over, Adrian. Why not just come clean with her, Black? Why the melodrama? I thought it would be easier. No, it just got a whole lot harder. Adrian Black, you're under arrest for conspiracy and fraud. We'll see what the DA has to say about wasting police resources on a wild goose chase like this. You're gonna lose your wife? Lose your job and probably end up in the big house. I hope she was worth it, Adrian. That turned out to be quite some case, huh? Adrian, what an idiot. You got an arrest and a clearance in your first case, and in fine style, too. Well done, detective. Efficient investigation technique, good public presence. You keep that up and you... Learn from Bukowski here. You could go a long way in this department. Ну, похвалили. Хотя мы, конечно, с Морганом затупили жестко. Ну или не затупили. Но я там не видел логики, друзья. Ну честно, вообще. Найдено улик, друзья. 12 из 14. Правильные вопросы. 10 из 12.
нанесли ущерб мы, правда, на чуть больше, чем 1500 баксов, а это по тем деньгам от другим автомобилям. Это до хрена. И городу, ну, городу совсем 10, это мы там какой-то снесли, может, лавочку. И примечание. Если бы мы как следует нажали Фрэнка Моргана, он бы все рассказал про Адриана Блэка. А так пришлось за ним следить. Ну, что поделать. Дело закрыто, на оценку похвально. Честно говоря, даже не ожидал от себя такого. Я думал, оценка будет похуже. Друзья, ну, дальше буду тоже стараться, но видите, не всегда здесь логично. Или, по крайней мере, именно я не могу проследить эту логику разработчиков при опросе подозреваемых. Ну что ж, а сейчас я желаю всего самого доброго и всех благ.